We'll І досі існує така сторінка Другої світової війни, котру історики намагаються обійти, ставляться до неї якось сором'язливо. Це тема гітлерівської програми Ост і долі тих, кого в Німеччині називають остербайтерами східними робітниками. За цією програмою з квітня 1942 року почалася депортація до Німеччини безкоштовної робочої сили, у тому числі із Харкова та області. Більшість остербайтерів довгий час приховували, що в роки війни вони були на примусових роботах у Німеччині. Причина в тому, що держава на той час Союз РСР ставилася до них як до людей другого сорту, а іноді як до зрадників. Навіть згуртувавшись в організацію у 1992 році на зразок ветеранських, вони почали приймати участь у громадському житті тільки зовсім недавно. Меня вот выбрали председателем Харьковского областного отделения узников жертв нацизма, хотя я, как говорится, не была узником, но моя мама была угнана в Германию. Память о ней я взялась за эту работу. Я была и есть председатель в зовском районе, председатель ветеранской первички. Работа мне это знакома. Я поняла, что я делала все то же, только с другими людьми, вот с ветеранами моей первички. А теперь просто это будет в расширенном виде. И память о маме, вот это меня заставило, чтобы я взялась за эту работу. Мы с Ольгой Григорьевной, она моя заместитель, мы провели большую работу по Харьковской области. И по 27 районам Харьковской области мы насобирали 350 человек э, людей, живых э, в настоящее время, которые э, были угнаны в Германию в годы Великой Отечественной войны. Аби в очах суспільства відстояти гідність колишніх остербайтерів, що стали заручниками долі і війни, належним чином захистити правду історії і отримати підтримку ветеранського руху, члени Харківського обласного відділення української спілки в'язнів та жертв нацизму звернулися з проханням увійти на правах колективного члена до Харківської обласної організації ветеранів України. Хорошо, що ця організація не Свою роботу. Сейчас очень актуально стал вопрос, вопрос о, патриотического воспитания и довоенной подготовки. На это сделан акцент и сейчас этим обеспокоено руководство нашего государства и в частности в нашей области. Поэтому я бы хотел, чтобы ваши планы были согласованы с нашими планами. Именно использовать ваших товарищей по организации в школах. Ведь это сейчас, пожалуй, уникальная возможность, когда еще можно значит, услышать из первых уст о тех событиях, участниками которых они были. Мы в газете «Слово ветерана» запустили рубрику «Запоминайте нас, какие мы есть». Фотографии времен Великой Отечественной войны и где-то современная фотография, и коротенько, аннотация, идет значит, биографическая справка значит так боевые награды и участие в, в битвах и сражениях сейчас будем запускать рубрику моя первая боевая награда это очень важный фактор фактически нет материалов то есть это пока вот надо все возрождать значит собирать сейчас воспоминания дальше значит какие-то фотографии и потом создать какой-то ну будем говорить, альбом что ли на этом фактическом материале. То, что литературу там обработку, ну, уже будем искать, кто там обработает. Обязательно. Я найду спонсоров среди депутатов, ставлю перед собой задачу, и я ее буду выполнять. То, что я запланировала, то я буду делать. заключенному заключному вироку Нюрнбергского процессу у справе главных немецких военных злочинцев Казувалось, що з радянського союзу до Третього рейху німецька окупаційна влада в якості Остербайтерів примусово вивезла 4 мільйони 979 тисяч чоловік цивільного населення, із них 2 мільйони 244 тисячі були депортовані в рабство з України. Надія Циган народилася вже після війни, але у 2014 році очолила Харківське обласне відділення української спілки в'язнів та жертв нацизму, бо вирішила, що пам'ять про нелегку долю мами на чужині вона має зберегти і повідати світу. Моя мама була угнана в Германію, і там вона попала дуже хорошій хазяйки. А рядом хозяйство было, где была с соседнего села женщина. И та хозяйка, она говорит, ей в узелок накладывала покушать, и говорит, варка эссен, в смысле, понеси варки покушать. И маме настолько было плохо, что она закрывала там, в коморке где она жила, она закрывала заслонку, вот, чтобы чадить, и чтобы просто утром не проснуться. И так несколько раз было. Но ее вытаскивали во двор, выложили возле колодца и обливали водой ледяной. До тех пор, пока она не приходила в себя. Естественно, она там потеряла свое здоровье. Представьте себе, ледяной водой человека обливать. И это ж... и, и... До тех пор обливали, пока она не приходила в себя. Просто-напросто. Потому что там был какой закон? Издевайся как хочешь, только чтобы жив человек был. Они получили человека живого. И живого должны, допустим, сдать или, ну, он должен быть в наличии. Естественно, мама потеряла там здоровье. Я родилась в 1949 году. Когда она умерла, то врачи сказали, у нее сгорели легкие. Перша кампанія з набору остербайтерів була запущена на територіях захоплених Німеччиною в січні 1942 року, закликаючи добровольців на переселення, райське життя обіцяла німецька кіноагітка, що демонструвалася на окупованих українських територіях. Проживе 21 рік. Что я бачила? і що я можу вспомнити нещасне життя при большевиках? Здесь я увидела. хорошую культурную жизнь и действительно хороших культурных людей. Так что я прошу вас, граждане, которые увидите этот фильм, порадоваться этому положению. И что вернемся мы домой с хорошей квалификацией. Мама, еще о чем сообщаю. Я поправилась. Здоровье мое очень хорошее. А сестра Шура, стыдно сказать, на 2,5 килограмма. Красномовно закликали до переїзду і розклеєні оголошення в усіх населених пунктах. Німеччина кличе тебе. Їдь в прекрасну Німеччину. Сто тисяч українців вже працюють у вільній Німеччині. Як щодо тебе? Але люди не вірили обіцянкам і ховалися від окупантів, хто як міг. З весни 1942 року вивіз людей на роботу до Німеччини став примусовим. ширму добровольности было снято. Моя бабушка, деревянка Пелагея Ивановна, проживает сейчас в Харьковской области. Ей на данный момент уже 92 года. Ее история вполне заслуживает, чтобы о ней помнили. Этих людей сейчас становится все меньше и меньше. И мне бы хотелось немножко рассказать о ней, их погрузили в один прекрасный день всех молодых девчонок и повезли везли как она говорит забитых в вагонах естественно напихивали напихивали как как скот она говорит ехать было далеко и долго через Польшу вот я говорит, помню что только в Польше мы говорит, когда уже начали задыхаться они тарабанили там во всю силу в вагоне их Буквально, говорит, на 5 минут выпускали, то есть мы только выбегали, падали на землю, вдохнули свежего воздуха и опять. Естественно, за этот период они ослабевали там, и плохо им было, и, и воши заводились, и все. У кого заводились воши, естественно, брили намало, то есть возраст имел значение. И сразу давали номера, то есть имен не было. Но при этом, как она говорит, мне повезло. Мне повезло только потому, что она попала на фабрику. Город Хайнц. Фабрика по пошиву и вязанию одежды солдатам немецким. Вот, она работала на станке, они вязали рукавицы. Их обучали. Естественно, обучение было, выдавали форму, но форма была очень грубая, тяжелая. То есть это деревянные башмаки, в которых просто далеко не убежишь. То есть буквально передвигаться вот так немножко. И номера. Рафську роботу стербайтерів використовували понад 200 крупних промислових компаній Німеччини. Східні працівники цінувалися і в сільському секторі. Робота стербайтерів була визнана вкрай вигідною. Робота чоловіків прирівнювалася до 60-80% від продуктивності німецького робітника. Продуктивність жінки досягала 90-100% від німецького еквівалента. Більшість остербайтерів платну не отримували. Декому давали оплату спеціально видрукуваними паперовими грошима у формі марок, схожих на поштові, на які можна було придбати тільки обмежений асортимент товарів в спеціальних магазинах при таборах. Голодний раціон і примітивні умови існування були стандартними для цих людей у нацистській Німеччині. Зісна варіла Сімбаланда. То есть это брюква, все как обычно, это давалось в обед, а утром кофе, вот она это такая же, помню, нам давали утром сладкий кофе и все, до обеда. А я все время еще говорю, ну, знаешь, говорю, бабушка, ну, благодаря тому, что на такой пище, я говорю, 92 года у нее, слава богу, то есть она прекрасно себя чувствует, то есть у нее, не говорит, никогда, она говорит, плохо-плохо, но 92 года у тебя нет проблем с водкой. Значит, не так. Значит, это значит. Пища была довольно-таки хорошая, натуральная. Значит, выдерживались все. Ну, она говорит, я не помню, чтобы вот кто-то так вот сильно болел или сильно там плохо было. Говорит, и из той бригады, в которой я работала. Говорит, ну, проблем со здоровьем за эти три года, с 42 -го года по 45-й не было. Ну, по крайней мере, их, то есть, если кто-то заболевал, то есть, их мыли, обрабатывали. То есть, как рапсилу их берегли. И помимо этого еще, кто хорошо работал, им же карточки давали говорит, пищевые. Но они, говорит, там больше для успокоения. То есть на них практически ничего нельзя было взять, ну какой-то кусочек хлеба. Но у них были даже карточки, скажем так, как зарплата. И привозили им тоже одежду, вот так вот горами, говорит, как она сейчас, говорит, секонд нам привозили. Привозили эту гору одежду, вывалят. И, говорит, нам даже платья иногда попадались, там какие-то красивые. Мы даже умудрялись там по вечерам там после работы наряжаться ну сил понятно не было все но ну, не обижали еще несколько лет говорит в красивых немецких платьях танцевала ну естественно говорит ни в коем случае об этом не ну, забыла закрыться ну, прятали там Значит, это вот такая красивая бузочка и э, красного цвета это как капли крови которые э, все, что вынесли люди в годы Великой Отечественной войны, где не бы не они ни были, то ли на фронте, то ли в тылу врага, то ли в стенках концлагерей, то ли на чужбине работали на, на врага, короче говоря, не по своей воле. Вот. вот такую блузочку я передаю и пусть... Івановна радується. Східні робітники в більшості своїй були вивезені з території окупованої України. Їх утримували під охороною спеціальних таборах, обнесених колючим дротом. Одяг позначався знаком Ост. Вони були постійною мішенню для проявів жорстокості та антилюдяності з боку гестапо, майстрів-наглядачів на фабриках, заводах або хазіїв-баорів. В окупованій Україні німці провели три переписи населення. Всі завідуючі будинками і власники приватних осель мали здати списки мешканців. До Німеччини примусово вивозили не тільки молодь, а й родини з дітьми. Я в Карачевке жил. Оттуда угнали всех. Уже. Брат, брата 24 -го года брата. Только немцы пришли в Харьков 24 октября. Харьков взяли. Вот. Первые войска какие сюда входили. Румынские войска входили, первые. Я школа мне хорошо, пацаны был. Голодные не были, все позабирали. Я говорю, мама кушать хочу. Мама стала вот так вот. стоит вот так вот. Я одну ногу обнял, а брат другую ногу обнял. Мама кушать хочу. Она плачет, дети ищите меня. Мать катаргедия была. Это ужас. У меня не было ни детства. У меня не было ни юности. У меня ничего не было. Не было. Нет было всего, только выживать. А мать на работу. Ну, работай, как все работают. Лагерятка. Как люди так и она работала там. А мы в школу ходили, болять брата. Вот и все. Они хотели с нас делать немцами. Понимаете, в чем дело? Вот они что хотели делать. Но не получилось у них. Вот в чем дело. Не получилось. Но вот. дети только ходили вот. в ну, школу или работали еще. И, ну я в только школу, где было 7 лет когда-то. 7 лет. Какая как могу работать? 4 -4. А брату было 9 лет, мне 7 лет было. А матерь была 47 -то лет на та работала. Вот в какой-то фабрике на работу даже не знаю. Жили лаяли, жили. Место было на три человека, солома, спи, все. Брюкку жрешь, не сдох, и все. Господи. Бараки були, розпривільнені. От бараки, от-от. Ваша сім'я там чоловік, от вам місце. У вас сім'я 5 чоловік, отомса 5 чоловік. все. А пасі була солома. Не було нам удобств і каких-то. У Олександра і Віктора долі склалися по-різному. А у дитинства у них не було. Його вкрала війна. З малолітніх в'язнів гітлерівці намагалися виховати чемних рабів, які б мали вміти читати по складах. Написати своє прізвище і не більше, і стати слухняними, покірними рабами для панів. В очах чоловіків біль, небажані ще раз зустрітися зі своїм минулим, але крізь сльози вони згадують. У час війни мать, моя сестра і я були огнені в Германії. Були ми в городі Нюнкен, Як зараз спомню, лишає гра с чего она не помнили, с песка или, или, камни. Ну и мы были в концлагере. Рядом с нами были французы через тот сет, через Ну и нас покормили брюквой. Конечно, жатва была не очень хорошая. Ну и мы иногда через эту сетку нам французы передавали, что-то покушать. Жили мы в бараках, конечно, то, конечно, это больше нигде там жили. Моя мать, как и все там были эти женщины, их забирали до Бауэра, назывались Бауэры, там не хозяйство было, и они там, так сказать, работали. Ну а потом мы туда их привозили, значит, и они снова с нами были. А когда в концлагере мы были, видно, там искали, может быть, какие-то таланты. И как сейчас я помню, там играли мы с мячком на скрипке. Ну, у меня, видно, что-то не получалось, что я, как сейчас помню, мне по голове, так сказать, с мячком врезали хорошо. Більшість українців довгий час приховували, що в роки війни вони були вивезені до третього рейху на примусові роботи. Дуже часто навіть діти не знали, що їх батьки були в'язнями концентраційних та трудових таборів у Німеччині. Спочатку боялися за себе, потім за дітей та онуків. Причиною цього страху стали так звані сталінські чистки і репресії. Люди, що повернулися з німецького полону. Були духовно і фізично зломлені. Більше того, вони офіційно вважалися особами, чия лояльність була сумнівною. І це знову дискредитувало їх. От я не знаю. От не знаю, за що я страдав, я тего не знаю. Не знаю. Не знаю. І починаю вспоминати, і такими слізаю плачу. Ужас. Не було, ні юності, не було, ні дітей, нічого не було, нічого. Почему с этими работами никуда тебя не брали? Ну, презирали, все жизнь презирали за концов. Вот, понимаете, чем дело? Вот чем обидно. А когда уже война кончилась, в 45 году, 9 -го мая, нас освободили американские войска. Потом они говорят, завтра приходят русские войска, мы вам передаем Россию, русские войска передаем. И наши эти пришли, Ах, вы фашисты, такие всякие, Из Сибири 10 дней я там отбухал, в Сибири, всей семьей. 10 лет отбухал. Это были вторые концлагеря для меня. В немецкие, это были русские концлагеря. А когда в 54 году меня сняли с пять учета, меня сразу в армию забрали. А когда с армии пришел, хотел на завод устроиться, Шевченко завод, пошел устраиваться на работу. А даже было конкета пиши, где-то вы заранее, это такой порядок был тогда. Ну пишу, тоже есть. Через месяц придет, узнаете. Через месяц прохожу. Мы вас на работу не берем. Я говорю, почему? Я говорю, присягу принял, наверное, с родины. Вон, у меня все документы есть. Почему у меня на работу не берет? Такими стезами плакал. Это ужас было. Вот. Понимаешь, чем делать? Презирали ужас, презирали так. Всю жизнь презирали. Мама вообще скрывала, что она была в Германии, потому что были преследования, издевательства, дразнили. И когда она вернулась, их послали на посадку леса. Вот. И думаю, она приходила только там раз-два в месяц. Вот. Ну, это как бы наказание за то, что за то, что в, совет, в советское время. Чтобы За то, что не Когда она же, уже вернулась с посадки леса, она устроилась на работу, она возле коров сторожевала, чтобы поменьше людей видеть. Вот, ну, чтобы поменьше над ней издевались. И так она потихоньку забывалась, забывалась. Вот. А потом она умерла, меня хотели сдать в дом. А бабушке было 91 год, она еще жива была, поэтому сдали в самое ближайшее детское заведение, это была Вахтерская Вах, школа интернат. Я художественный руководитель ансамбля народной песни «Надежда». Вот. Оля Прокопенко у меня солистка. Если она поет, и не видите, кто поет, то точно скажите, что это поет Анна Герман. Вот. Все песни Анны Герман она с такой точностью исполняет, что невозможно отличить, Анна Герман это спела или Прокопенко Ольга Григорьевна. Я пою с детства. Я, по-видимому, наследовала у отца, что он музыкант, играл хорошо очень на аккордеоне. Мама говорила, что он шел со школы, и его машину посадили и повезли в Германию. Вывезли. Там подбирали всех людей и вывозили в Германию. Вот. И я просто врожденная пою. Батьки Ольги Прокопенко виросли у різних містах, а зустрілися у таборі для східних робітників у Німеччині і покохалися, не маючи навіть надії на майбутнє щастя. Чи навмисне мати Олі завагітніла, чи так було богом визначено, невідомо. Є свідчення, що дівчат відправляли додому, якщо вони вагітніли, Однак така практика була швидко припинена владою рейху. Они работали на тяжелых работах, как бы дорогу строили. И они там и кирпичи носили, и, и в болотах были, болели холод, голод, сыпным тифом. У мамы здесь на ноге вот такая вот дыра, гнила нога. Отец мой, там выдали им на зиму одеяло такое, уже поношенная, плохенькая. Он взял с него, сделал ей жилеточку сшил, ну, потому что он был хороший сапожник, и обуться там что-то ей пошил. Вот. Ну они полюбили друг друга, и мама забеременела. И уже я родилась в 44-м году, 6 -го декабря. 44-го года. И, говорит, мама, я хорошо запомнила этот день, что в час дня налетели американские самолеты и стали бомбить этот лагерь. Вот. И взрывной волной ее отбросила, беременную. Ну, и мама как бы потеряла сознание, и руки чьи-то ее спасали. Но уже потом я узнала, говорит, твоя крестная... Калистратова Шура с Белополя, Сумской области. И когда она пришла в себя, она говорит на украинском языке: "А дитина жива", они говорят "жива". Но вы ее перехрестить бо в она умре и будете нехрещена. И там была маленькая такая церквушечка, и они пошли там перекрестили меня. Про них не писали пісні і не знімали фільми, бо остербайтерів не вважали героями, але їх було мільйони. Вороги чужинці намагалися позбавити їх гідності, зробити рабами, замінивши імена на порядковий номер. Довгі роки у себе на батьківщині влада остербайтерів називала спочатку зрадниками, а згодом ненадійними. На кінець про них немов забули. Але так. Не повинно бути, бо це трагедія цілого покоління, якому історія приготувала драматичну долю заручників Другої світової війни.